Я верю, просто, может быть, повторюсь, то, что я утром уже говорил, что у нашего народа великое будущее. Великое будущее. У нашего народа. И поэтому Бог нуждается в тех людях, как сегодня пастор Санде проповедовал, которые поймут, увидят свое предназначение на этой земле. Увидят, что они не просто избранные, но они есть конкретно избраны для каких-то целей, конкретной работы, что они есть освободители. Это сильные люди, доверяющие Богу. И давайте воздадим Богу славу за все, за то все время. Аллилуйя! Слава Иисусу! Слава Иисусу! Слава Иисусу! Пастор Сандей, рады видеть вас сегодня в Донецке, в Донбассе. Добро пожаловать на сцену. Время не забираю у вас. Добро пожаловать еще. Спасибо, епископ. Давайте присядем, спасибо. Я бы хотел попросить епископа Яковлева Сергея, оставаясь на месте, конечно, но я бы хотел сказать всем присутствующим, что этот человек, я счастлив, что моя первая поездка за пределом Киева, что именно сюда, к вам, в Донецк, и именно к пастору Сергею. Почему? Потому что в беде, как там говорят, что познаются друзья, да, друг познается в беде. Вы все в курсе, да, как вообще-то есть такое явление, но есть два отношения к великим людям, большим людям. Люди, которые низкие стоят, или мерзкие люди, они всегда ищут помазанника, и в больших людях погрешности ищут. Они всегда постоянно ковыряются, они постоянно ищут, они постоянно хотят подловить в чем-то. С какой целью? Чтобы доказать, что он тоже такой же несовершенный, как и я. То есть они поэтому будут его унижать, они найдут, как его опускать. Потому что они сами маленькие и не видят возможности, у них нет перспективы, чтобы подняться и догнать этого человека, или хотя бы как-то стоять. И вместо того, чтобы видеть достоинство помазанника, или вообще великого человека, мерзкие люди всегда ищут, наоборот, недостатки его. И они ищут недостойные вещи, которые что-то в нем, что не то. И они постоянно на это, какие бы ни было достоинства, сколько бы ни было слава, они погрешности ищут. Чтобы указать на эти погрешности, видите, он тоже грешник, он тоже такой же, как я, он никто. Он тоже такой, как я. И показывая на эти погрешности, они стараются свалить человека до их уровня, они его опускают на их уровень. Это то, что мелкие люди делают. Но нормальные люди, или люди с хорошим сердцем, и люди с хорошим, правильным сердцем, люди, которые богобоязненные, или вообще нормальные люди в городе, даже неверующие, есть второе отношение. Когда они видят людей, которые Божьи, или которые помазанники, или которые большие, они не ищут в нем погрешности. Они ищут в нем достоинства, которые они бы могли бы взять себе. Они видят что-то великое, они видят эти достоинства, они видят, дай, Господи, мне тоже подняться вот так. Дай, Господи, мне тоже подражать этому человеку. Дай, Господи, они видят погрешность, они видят тоже, замечают какие-то недостоинства, но на это не обращают внимания. Они видят
что сделала его великим, почему он такой. Дай, чтобы я тоже мог стать таким. Есть два отношения. И именно вот эти Бог допустил этот скандал 2009, 2008-2009, который финансовый кризис. Это же не только церковь пасторства, это весь мир, вот такой финансовый кризис. И для того, чтобы не даже для того, чтобы показать, какой Сандей, а чтобы показать каждому из нас, чего мы стоим. Чтобы нам же открыть себя, же глаза, то я. Я шакалы, которые ищут недостоинства, чтобы опускать на свой уровень, где я... То есть я сам не хочу подняться изнизу, да? И я хочу, чтобы те, которые подняли, наоборот, опустились ко мне там, где я внизу нахожусь. Или я вижу что-то, что у кого-то получается. И я стремлюсь к этим достоинствам, чтобы я сам вырвался, откуда я был, туда. Вот это интернет-война, которая была, да? Интернет, помойка, которая была за эти 2 года. Это показывало, кто и как, где находится. Иногда мы сами даже себя не знаем. Мы думаем, мы нормальные. Но именно так, когда ситуация и шанс предоставляется нам, тогда мы видим себя. На самом деле, кто я? Шакал или наоборот, достойный ребенок Божий, который... Короче, к чему я веду? Я веду к тому, что именно вот это грязь, это, вот это все скандал, кризис, это то, что раскрыло, кто есть кто в украинской политике. И да, это был суд не над каким-то Сандеем, а над самими собой, чтобы показать, кто мы на самом деле. Именно в такое время больше всего, вот есть 2 человека, которые очень сильно поддержали. Это в Киеве есть один такой пастор, Валуев, Геннадий Макарович. Он даже вышел из их, они были в одном союзе раньше. Он говорит, из-за того, что вы это делаете, он говорит, они же собираются все вместе. И он говорит, все, что мы обсуждаем здесь, это от зависти, говорит. Он говорит, я один из вас, я тоже украинец, но я вижу с вас зависти прет. Как это? Вы даже не поговорили ни с Андреем, вы даже не правду не выясняли, что там было, чего там не было. Лишь бы казнить. И он с протеста вышел оттуда и говорит, я с вами не могу сидеть в одном месте. Вы от зависти распяли Иисуса, и вы хотите, вы продолжаете то же самое сегодня. Но это то, что он сделал, он очень сильно поддержал. И то же самое ваш пастор. Ваш пастор герой с большой буквы. То, что он сделал, я думал, я боялся за него. Потому что я думал, на тебя сейчас перекинут. От Андрея потом на тебя. Я ему так и говорю, я говорю, на тебя сейчас все это, ты же на себе вызываешь огонь. Это опасно. В такое время надо подальше от Андрея держаться. Да, а он говорит, именно сейчас я буду выступать. Он не только где-то в стихаре по телефону или где-то сзади, а он на сцену, на весь мир. А потом я их спросил, а в интернете это публиковал? Говорю, я тебе еще позже скажу. И в интернете мы там повесили. Но это я уже раньше у него заметил. Потому что когда тоже было ополчение против Ледяева, и были такие там ситуации, когда от меня, ко мне приезжали шведы и так далее, все требовали от меня тоже. Видите, как крестьяне любят? Добивать брата, короче. Короче, поприехали ко мне и начали требовать, чтобы я тоже заявление делал на этого, Ледяева. Но пастор Сергей мне говорит, пастор, давай, я приезжал к тебе, давай, встретимся. Мы встретились. И я был в шоке. И пастор Сергей сидит у меня в кабинете и говорит, я тебя прошу. Он говорит, я стану на колени. Не сделай этого. Он говорит, давай поддержим Ледяева. Давай, он сделал все, чтобы не позорить Ледяева. Поэтому, когда потом, наоборот, оттуда уже на него гонят, я говорю, если бы они знали, что он сделал. Как мир бывает, да? То есть, наоборот, они же не знают, что за них он приезжал, ходатайствовал, защищал, просил. Когда тот тоже вышел оттуда, тут там раскол какой-то был.
И, ну, там были решения, кабинет тут приехал, и тогда приезжал. Сергей говорит, пастор Сандей, давай не будем. И я говорю, слушай, ты какой-то преданный, фанатичный какой-то, верность. И я вижу, что эта верность не только даже у тебя. Ты знаешь, это то, что я потом увидел у твоей сестры тоже. И в этой семье. Что это, наверное, у вас в семье тянет вот эта верность какая-то. Даже когда эти же люди, кого защищал, ну, отдают, воздают не так же, как ты. То есть, и я сказал, вот ты для меня вообще герой такой. Ты такой радикально служишь Богу. Ну, он же радикальный, он как я, вот. Как, ну, нельзя предсказать Сандей, так Яковлева нельзя предсказать. Делает вещи, которые не написаны, не списаны ни в одной книге, да? Но также делает такие некоторые вещи, которые тоже не всякий может делать. Но я говорю, ты же себя ставишь под удар. А он говорит, я буду стоять. И он не только от епископов меня защищал. Он даже на Лусенко говорил, что Сандей и на правительство, на Юлию, все говорил. У меня до сих пор есть записи его выступления. Открыто. А в это же время были у меня люди, которые наоборот в это время, то есть, ну, когда все хорошо же, у тебя все друзья. И когда мы же не знаем, надо от Сандей держаться подальше, мы еще не знаем, как там повернется событие. И почему я говорю в вашей семье? Потому что некоторые люди не понимают, почему Шушкевича Бог использует. Я у себя в церкви это уже объяснил. Я просил, чтобы молились за него и поставили на 24-часовые молитвы. Потому что некоторые вещи люди не знают публики, потому что вещи творятся за кулисами. Но Бог только видит. И в то же время, пока он здесь очень меня сильно поддерживает, он даже, представьте себе, ваш пастор лез драться с депутатами Верховной Рады, когда встретились в Израиле. Они начали гнать на Сандея, и он все говорит, если вы будете такое говорить. С министрами, он пошел на собрание, где меня нет, меня же не приглашал туда. И его пригласил, он же епископ, он же архиепископ. Они не знают, что свой человек и там есть среди архиепископов. И он туда попал. И когда начали на Сандея гнать, что это хороший бандит. И он не побоялся. Почему нужны радикальных людей? Иногда вы не понимаете его радикальность. Я даже иногда не понимал. То есть, но эта радикальность, это то, что Бог иногда будет нужно, когда именно тебе сам будешь нуждаться в этом. И он стал среди этих всех епископов. Ну, это же не просто. Но одно дело промолчать. Потому что все же против. Но ты начинаешь защищать еще и скандально известного, да? Ты же, значит, ты с ним. Поэтому давайте вот... Я хочу вообще, если здесь есть посольство Божье, все посольские, станьте, пожалуйста, есть здесь? Станьте. Спасибо, что вы приехали. Сергей, Иван, Славик, Саша. Где? Это наш региональный. А ты, Саша, как ты сюда попал? А? С Одессы? Боже мой. Это что, Донецк недалеко с Одессы или что ли? Это вы все поприезжали? Значит, я уже выезд, но я понял. Все, оставайтесь стоя все. И я хочу, чтобы вы от моего имени, да, чтобы вы помогли мне. И я, чтобы вы все знали сегодня. Я хочу вам сказать всем посольским, которые здесь, чтобы вы слышали, Сергей, Иван и все. Чтобы вы слышали слова, которые мне говорил епископ Яковлев. Он сюда приезжал, ко мне приезжал, когда тяжелее было всего. Чтобы вы знали просто. И говорил, то, что с тобой творят, и то, что с тобой будет, то со мной будет. Он говорит, что твоя судьба в Украине здесь, мы будем его разделить вместе. То есть, ничего с тобой не будет, то, что
это же родственники Шушкевича. И Шушкевич мне звонит с Америки, ну, его жена, каждый день поддерживает меня. И говорят, Шушкевич говорит, я так хочу приехать, чтобы тебя носить сумку в это время. Пускай все тебя поливают и так далее, а я хочу быть рядом, чтобы даже сумку носить. Так и сделал. Когда приехал, почему я говорю вашей семье? Когда приехал, ну, меня же журналисты гонят за мной там. Во-первых, Валентина поняла это все. Каждый день в Киеве делали марш, ну, защиту. А он меня возил в это время. Когда журналисты, мою машину, я не мог попасть в свою машину, потому что журналисты там. И он меня в свою машину американским номером возил по всему Киеву. Почему? Когда Бог начинает посчитать людей, да, мы не понимаем почему. Короче, почему я сказал, чтобы спасаться стали? Потому что, чтобы вы знали, что вот то, что он мне сказал тогда, да, что именно в беде, что моя судьба, наша, это самое, что это его судьба. Я хочу, чтобы мы вошли в завет сегодня. Чтобы мы вошли в завет с украинской, как там, протестантская церковь Украины, протестантская церковь Украины, как братская церковь. Я хочу, чтобы вы начали видеть друг друга как братская церковь. Я хочу, чтобы вы начали ездить друг к другу в дружбе. Не только по ресторанам, а домой. Да. Но как я с ним. Чтобы вы начали просто звонить друг другу свободно, а он открыт. Он только открыт. Проще человека я не видел в своей жизни. То есть с ним у вас не будет проблем вообще. Просто я вам говорю, и я это говорю в Донецке, потому что я даже до пятницы я не знал, что я выеду. Ну, я не выезжу, но благодаря его вере и связи его кабинета министра, короче. Оказывается, все возможно. Оказывается, все возможно. И президент уже отблагодарил, и премьер-министр уже написал вице, и уже все в порядке. И поэтому моя просьба к вам, все пасторские, помогите мне выразить. Давайте, как мы умеем делать. Благодарность. Аллилуйя! Спасибо! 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 И вам тоже. Спасибо! Галина, спасибо вам большое. Дайте Богу славу. Это моя просьба посольству. А моя просьба к вам, епископ. То есть нету с этого города, в этом городе, другие тоже голоса были. В этом же городе. Да? В отношении пастора Сандея, что с ним будет. Но с этого же города мы видели такого человека, как вы. Я знаю, что мы, посольство Божие и протестантская церковь Украины, мы движение, которое не стесняемся брать ответственность за страну. И благодаря сейчас Владимиру Григорьевичу будет будущее у нас и в Донецком регионе. Я прошу вас, Пастор Сергей, я вас прошу, возьмите наши места с собой. Особенно эти депутаты, рады и так далее. Найдите достойные, пускай кто-то там, пастор Сергей, пастор Володя, пускай находят вам какие-то посольские, которые там есть. Помогите нам.
внедряться на должнейшину тоже. Просьба моя личная. А он сделает. Даже если это самое. Он такой человек, что он сам даже тебя привезет домой, если надо. И я верю в него, и я верю в этой поддержке, в это сотрудничество. И я прошу, давайте будем не только дружить. Дружба это уже не то уровень. Это уже другой уровень. Давайте будем родными. Простите за все то, что было. Простите за то, что не было, может быть, не так. Или какие-то непонимания, которые были, или что-то было по действию с нашей стороны. Теперь мы будем по-другому работать. Именно в этом регионе, в этом городе. Помогите нам вырваться вперед. Спасибо. И спасибо, что вы все приехали. Спасибо, что в последние минуты мы вам позвонили, и вы нашли время, чтобы сюда попасть. Спасибо, что вы поддержали епископа сегодня, его день рождения, церковь, годовщина, и меня приехали поддержать. Все, обнимаю всех вас. Да. Господь, мы благодарим Тебя за потрясающее служение, которое у нас уже было с утра. И я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты продолжил изливать, Господь, изливать Твою милость, Твою благодать, Твое прикосновение, Твое могущество над нами. Продолжай, Господь, посетить нас. Посещай. Сильнее еще на это служение, чем предыдущее. Благодарим Тебя, Господь, за Твою верность во всем. Мы запрещаем всякие угнетения, всякие болезни, всяким делом дьяволом жизнь людей. Утверждаем освобождение, свободу и исцеление. Пускай сила воскресения сейчас проходит по этому залу и приносит исцеление, освобождение, утешение, мир, покой. У кого опухоль левой груди, положите руку на себя и примите исцеление ваше. Мы запрещаем эти опухоли, этим болезням, всяким опухолям, злокачественным или доброкачественным, повелеваем убраться, рассосаться во имя Иисуса. Человек, у кого проблема, как это... Как вот не пальцы, вот это, как это, ногти. У вас съедается ногти, как-то она съедается, как-то уходит. И именем Иисуса. Повелеваем именем Иисуса, чтобы это съедание ногтей прекратилось. Сгниение к именем Иисуса. Полное исцеление. Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Человек был утром, и сейчас тоже есть. У вас какая-то проблема такое, то ли как вирус, или что у вас в шее, в районе шеи, но это в кровь, в таком случае, я вижу, как бы больницы ставят что-то такое, то ли чтобы поступило туда, то ли кислород, или что-то, поступление именно через кровь, то ли кислород, то ли кровь до мозга, у вас нехорошо происходит. Именно, я не знаю, что это такое, но человек это знает себя. Он как уже было такое, когда вам ставили что-то на шею. И поэтому положите просто руку на это шею. Именем Иисуса. Мы постанавливаем полное исцеление, восстановление, поступление крови, кислорода в мозг. Именем Иисуса. Нормализация, артерии, именем Иисуса. Пускай полное исцеление произойдет во имя Иисуса Христа. Еще другой человек, у кого есть такие, твердость, правой груди, то есть легкие такие, твердые, именем Иисуса. Мы повелеваем тоже рассосаться этим нарыве или что это во имя Иисуса Христа. Всяким заболеванием повелеваем убраться вон именем Иисуса.
Именем Иисуса. Проблемы в зубах. Именем Иисуса. Постанавливаем полное исцеление во имя Иисуса Христа. Будьте исцелены и здоровы. Именем Иисуса. Человек, у кого проблема с кровью. У вас проблема в крови, именем Иисуса. Постанавливаем исцеление. Мы разрушаем всякое дело дьявола в этой крови. Именем Иисуса. Высвобождаем силу Божию на восстановление кровообращения и очищение крови во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя, Господь, за это исцеление. Благодарим Тебя за прикосновение Твоим людям. Именем Иисуса Христа. Кто-то привел кого-то сюда на утреннее служение. И я об этом не говорю с утра, потому что я сразу шел. Но вы знаете, может быть, это человек здесь, но я думал, что этого человека уже нет на втором служении, потому что я сейчас не вижу, я видел с утра. Человек, у кого были попытки самоубийства. Это человек был здесь с утра. Либо вы знаете этого человека, или вы привели человека, у кого навязчивые мысли о самоубийстве было. И где бы этот человек не был, если сейчас, или если вы этого человека знаете, я сейчас буду молиться. И это дух нечистый, который гонит, который давит на этого человека, на самоубийство. Мы повелеваем именем Иисуса этому духу нечистому убраться во имя Иисуса. Где бы не были родственники, друзья, дети, именем Иисуса. Утверждаем исцеление. Ты дух нечистый, ты дух смерти, уберись вон во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твое прикосновение, за Твое исцеление, за прикосновение Твоего духа к Твоим детям. Прими славу, сущность, Господь, во имя Иисуса. Если у кого проблема плечо, правое плечо, тоже ложите руку на себе. Будьте исцелены и здоровыми. Во имя Иисуса. Мы запрещаем эти проблемы в плечо, в суставах, костях, в суставе. Имя Иисуса. Постанавливаем здоровье вам, исцеление вам. Во имя Иисуса Христа. Да, какие бы у вас не были нужды, доверьтесь Господу, что Господь сейчас собирает. Человек, у кого нога тянет, левая нога, у вас тянет, особенно в районе колена, но сзади колена. So тянет у вас. Иногда вы садитесь, и если вы садитесь долго, когда вы начинаете ходить, она начинает вас не подаваться. Именем Иисуса, да, будьте исцелены и здоровы. Поясница также. Человек, у кого поясница. Левая нога также. Правая поясница. Будьте исцелены и здоровы. Есть человек, у кого проблема почка. Особенно левой почки. Именем Иисуса. Будьте исцелены и здоровы. Проблемы со зрением. Именем Иисуса. Мы запрещаем эти проблемы со зрениями. Постанавливаем исцеление вам. Освобождение во имя Иисуса Христа. Именем Иисуса. Сила Божья прикасается к вам. Человек, у кого проблема, то ли у вас вырвали зубы. У кого-то, по-моему, вырвали зуб или зубы. Или оно само... И там у вас тяжело. Ну, врачи, по-моему, вам говорят, нельзя оставить, даже нельзя ничего с ним делать. Что-то повреждение какое-то или нарушение какое-то там было в этом десне, и нельзя его восстановить. Сейчас идите к врачу, после этого дня вы увидите, все восстановится. Именем Иисуса. Именем Иисуса. Именем Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя за прикосновение Твоего Духа. Слава Тебе, Господь. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Именем Иисуса. Шейный позвонка, то есть вверх вот так, шеи. У кого-то тоже проблемы там, но у вас проблемы не просто то, что болит, а там процесс такой-то происходит внутри, который разрушает изнутри вот позвоночник у вас, изнутри, в районе шеи. Положите, пожалуйста, руку на себе. Господь восстанавливает вот это, именно изнутри также, оттуда начинает все восстанавливаться. Во имя Иисуса, будьте исцелены. Я вижу, только что увидел человек, женщины, которые репродуктивные органы, ну, женские, которые ответственны за ребенка, за детей. У вас выкидыши, как будто у вас что-то там срывает этого беременность. Поэтому положите руку одну на себе вот так. Именем Иисуса.
Мы повелеваем, чтобы эти все проблемы с этими репродуктивными органами, все проблемы, то, что срывает ребенка и беременности, прекратилось во имя Иисуса Христа. Пускай исцеление Божье восстанавливает все эти трубы. Пускай все восстанавливается на все 100% во имя Иисуса. Также люди, которые имеют поясницы, проблемы, и это тянет на ягодицы и так далее, и вы не можете садиться нормально, вы не можете ходить нормально, да, я вас вижу. Положите просто руку на себя, будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Женщины, у кого по-женски проблемы, также положите руку на себя именем Иисуса. Мы повелеваем эти проблемы прекратиться во имя Иисуса Христа. Я вижу, только что увидел, на внутренние органы, как это, ну, яичники вот женские, да? Яичники называются. Вот, положите руку на себя, пожалуйста, да, будьте исцелены и здоровы. Мы запрещаем эти проблемы, постанавливаем исцеление и здоровье во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Также зрение именем Иисуса, будьте исцелены и здоровы. Интересно, язык, проблема какая-то на языке у вас. По-моему, я никогда не видел такого, никогда не слышал, но как будто сдувается язык внутри человека, во рту. Это серьезная ситуация, проблема в языке. Именем Иисуса мы повелеваем, чтобы эта проблема прекратилась. Под груди, левым груди, под груди, именно не грудь сам, но под груди, какой-то у вас там тоже ситуация, именем Иисуса. Запрещаем эту проблему во имя Иисуса Христа. И постанавливаем исцеление, полное освобождение. И человеку, которому тяжело говорить именем Иисуса, постанавливаем полное исцеление вам. Раны также на языках, какие-то раны на языках, повелеваем именем Иисуса исцелиться во имя Иисуса Христа. Но именем Иисуса, Дух Божий, укрепи каждого сегодня, восстанови каждого, Господь. Именем Иисуса, пускай сила Твоя прикасается, восстанавливает с головы до ноги всем Твоим детям во имя Иисуса Христа. Опухоль по-женски, положите руку на себя и примите это исцеление во имя Иисуса. У кого-то есть проблема, тяжело сказать, как это, то ли это рот у вас, то ли это ухо, но это проблема, которая связывает правое ухо прямо с ртом, с зуб, то есть оно все полностью поражено там. Именем Иисуса постанавливаем исцеление вам, полное восстановление во имя Иисуса Христа. Господь, мы благодарим Тебя за прикосновение Твоего Духа на этом месте, ко всем жаждущим, нуждающимся. Спасибо, что те, кого мы даже не назвали, кожаные болезни в руке, именем Иисуса, будьте исцелены и здоровы. Те, которые мы назвали, те, которые мы не назвали, Господь, Ты прикасайся ко всем. Гайморит носа, именем Иисуса, будьте исцелены и здоровы. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, камни в правой почке, именем Иисуса, будьте исцелены. Не только почкой, даже у кого-то печени тоже, именем Иисуса, в районе печени, что-то такое. Будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса Христа. А также еще левый грудь у кого-то тоже поплотление. Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Благодарим Тебя, Господь. Еще, извините, видите, что творится? Еще правый губ плотление тоже. Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Будьте исцелены именем Иисуса. Правое ухо, которое у вас иногда жидкость какая-то там отсюда выходит. И иногда теряется слух, не 100%, но вас беспокоит больше того, что что-то оттуда выходит. Поэтому именем Иисуса, пускай это правое ухо восстанавливается на 100%. Именем Иисуса Христа. Прямого кишка, именем Иисуса, проблема прямым кишком, будьте исцелены и здоровыми во имя Иисуса. Человек, у кого проблема то ли с стрессом, то ли давление, у вас постоянно вот это лоб, такое впечатление, что у вас камень там стоит, оно давит на вас, как давление такое интересное, как сжатость какая-то. Именем Иисуса, пускай мир Божий приходит. Мир Божий приходит. Мир Божий приходит. Мир Божий приходит во имя Иисуса. Во имя Иисуса. У кого-то какой-то вирус в теле, в крови, и не может вывестись.
его выводят, но оно каждый год возвращается. Повелеваем этим вирусом исчезнуть навсегда. Навсегда. У меня такое впечатление, что у вас 20 лет, это уже беспокоит вас. 20 лет, протяжении 20 лет выводят, оно возвращается. Именем Иисуса с этого дня ставим конец этой проблеме. Во имя Иисуса Христа. Простуда. Именем Иисуса. Повелеваем, чтобы эта простуда тоже ушло именем Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Слава Тебе, Господь. И весь народ Божий скажет: дайте Богу славу. Пока вы даете Богу славу, головные боли Бог исцеляет. Мигрень Бог исцеляет. Исайя, 9 глава. Книга Исайя, 9 глава. Исайя, 9 глава, 6 стих. Тема проповеди сегодня, чтобы стать, или как лучше, или быть, чтобы стать избавителем, нужно, я не знаю, как это очень сказать по-русски, но я скажу как-нибудь Караева, а потом вы меня поправите. Чтобы стать избавителем, нужно быть сыном. Правильно можно так говорить? Или не по-русски, стать и быть, можно использовать? Необходимо быть, да? Или как? Чтобы, нормально. Чтобы стать избавителем, нужно быть сыном. Нужно быть сыном. Так? Нужно стать сыном. Или быть. А? Родиться, да, не родиться точно. Быть. Нужно быть сыном. Ну, короче, как поймет, пускай так и напишет. Но вот у меня по-русски так получается. Чтобы стать сыном, чтобы стать избавителем, нужно быть сыном. Вот, нужно быть сыном. Вы знаете, утром мы говорили о том, что об избавителем, да? Но теперь не все, кто призван быть избавителем, мы все избраны Богом, призваны Богом, но не все становятся избавителями. Вы знаете почему? Потому что не все становятся сыновьями. Вы понимаете, да? Но все мы призваны быть избавителем где-то. Но не всем удается стать им. Потому что мы не все являемся сыновьями. Если вы сначала не станете сыном, вы не сможете быть избавителем. Сначала надо стать сыном в этом царстве, чтобы быть избавителем. Исайя 9 глава. Исайя 9 глава, 6 стих. Ибо, Женя, ты поймешь сейчас, почему нельзя родиться сыном. Ты увидишь здесь, 6 стих. Ибо младенец родился нам. В этом царстве, вообще в жизни, сыном не рождаются. Младенцы рождаются. Да, младенцы рождаются. А вот дальше считай, ибо младенец родился нам. Это важное слово. Младенцы только рождаются. Но дальше говорится, ибо младенец родился нам, но сын дан нам. Младенцев рождают, но сыновьями становятся. Так, чтобы было вам понятно, я попрошу кого-то мне младенца какого-то вынести. Есть ли маленького ребенка до 5 лет здесь? Есть до 5 лет? А есть ли старше 16 лет сын или 18 лет, или чьи-то сын есть? Вот младенца уже нашли. Теперь кто мне найдет сына? Сам сын должен прийти своими ногами. 18 до 25 лет. Есть какой-то? А вот сын пастора, где он был? Который, в Италии, вот, 30 лет или сколько? 25, вот как раз, ну, пойдет.
Пойдет, да. Ну, пойдет, ну, нормально. Хай. Виталик, да? Вот тебе как раз я искал. А как его? Маргарита. Маргарита, ага, Маргарита. Ну, младенец. Ну, посмотрите на это местописание. Исайя 9:6. Ибо младенец родился нам. Иисус, даже сам Иисус. Родился кем? Младенцем. Родился кем? Даже если ты Иисус, а Он самый большой избавитель. Даже самые большие, самые помазанные люди, которые есть избавителем, они не рождаются сразу избавителями. Они рождаются младенцами. Ты мне скажешь, что есть разница между этим младенцем, Маргаритой, и Виталий. Вот что, именно вот что. Огромная разница. Вот это есть сын. Сын. Но сыновья не рождаются. Но я не имею в виду младенцы. Сын. Обычно называют сыном, которые вот мужьями, вот такие мужи. Сыновьями, вот такой, нельзя его родить. Порвет любого, короче. Извините, женщины, то нельзя. Ну, прежде чем такого родить, надо, не знаю, реанимацию такой надо попасть. Даже реанимация не поможет, да? Согласен. Такого мужика нельзя. Такого большого не рождаются. Вот это сын. Сына вот такого не рождают. Их дают. Они даются. Но вот разница. Младенцы, даже Иисус. И я как избавитель. И вы как избавители. А те вы и избавители потенциально. Иисус тоже был младенцем такого же возраста. Но Он был избавителем потенциально только. Но пока Он остался младенцем, пока Он был младенцем, Он был беспомощный. Любой избавитель, если останется младенцем, он беспомощный. Сам для себя беспомощный, и тем более беспомощный, он никому не поможет. Никому не сможет помочь. Избавители, которые остаются младенцы, не смогут быть избавителями. Чтобы быть избавителем, нужно стать кем? Сыном. Нужно стать сыном, прежде чем быть в состоянии быть дан миру как избавитель. Что имеется в виду, когда говорится, что младенец родился нам, дети рождаются младенцами. Никто не рождается сразу большими. Никто не рождается сразу Виталиком, 25 лет. Никто так не рождается. Все рождаются младенцами. Разница между ними. Видите, Маргарита? Ее вот так взяли и пересели с другой стороны. Потому что младенец. Младенец сам зависим. Младенец всегда нуждается. Чтобы стать избавителем в этом царстве. Ваше христианство должно координатно измениться. От отношения просящего в церковь. То есть младенец, что они делают? Они приходят в церковь просить. Они приходят к родителям за молоко. Мама грудь, молоко, короче. Молоко. Или мама есть, кушать. И люди, которые остались в состоянии младенца, приходящие в церковь только для чудеса и знамения, они так и останутся. Судьба их никогда не высвободится. Это не проклятие, это просто то, как есть, это просто норма. Они никогда не состоятся. Мало того, что они не состоятся для себя, они даже не состоятся ни пользу никому не будут. Это только будет обузой. Младенцы в церкви – это люди, которые только проблемы только видят. Потому что за ними надо ухаживать. Но чтобы в этом царстве принести пользу царю, и чтобы еще самому стать избавителем, нужно вырываться из состояния просящего, чтобы тебя кормили.
И состояние младенца, когда ты постоянно приходишь, и ты постоянно нуждаешься. Ты постоянно смотришь на церковь, как на источник, который должен за тобой ухаживать, который должен иметь твой туалет, за тобой убраться, это самое, и все то, что у тебя не так, потому что это то, что мы делаем с младенцами. То есть младенец сам себя не готовит кушать. Младенец сам себе не находит и не добивает, еду, не добивает самое. И для того, чтобы церковь стала полезной для общества, нужно вырасти и вырваться из состояния младенца. И поэтому, когда мы считали финансы, проповеди о финансах когда-то, да, и все, извините, к сожалению, был кризис. Но даже этот кризис, это этап взросления для младенца, для того, чтобы младенец стал сыном, сколько кризисов надо пройти. Сначала зубы начинают резать, или как это называется. И когда, режется, да? Режется зубы, это кризис. Какой кризис. Начинает бежать в туалет и так далее. Это нормально. Без этого этапа этот ребенок не вырастет. А потом младенец, потом наступает другой этап, когда выпадает с постели. Кровать выпадает, потому что начинает ползать. Я говорю, ребенок уже упал, уже на земле, уже на пол. Почему? Потому что кризис очередной. Потому что это тоже этап такой. То есть это попытка родителей должны сделать ребенка взрослым. Допустим, когда пастор вас толкал, сейчас начнет опять вас толкать. Депутаты, надо туда, кого-то выдвинуть туда. То он говорит, зачем? Он вас выбрасывает, чтобы вы стали людьми. Потому что ребенок, младенец, даже Иисус, он не берет ответственность ни за что. Но Бог-то знает, что если он его не вытолкнет из дома, если он не начнет его мобилизовать и вдохновлять, идти что-то делать, возьми ответственность, идите агитируйте. Вот я слышал, честно, на жалобе на пастора Яковлева, постоянно. Что он постоянно людей толкает, чтобы, это как на меня, такой жалобы, чтобы люди иди голосовать за того, или агитировать за того, или это самое, или волосы собирать. Но это все нормально. Или сам выступает по телевизору, что-то декларирует постоянно. Короче, неприятности ищет. Но без этих неприятностей, зрелости не будет. Потому что вот если я скажу, чтобы Маргарита сейчас взяла ответственность за свою жизнь, за кормление, за одежду, за то, что... это издевательство, это убийство ребенка. Поэтому есть такая стадия в церкви тоже, церковном возрасте, когда мы все даем, когда пастор кормит груди, когда пастор гладит. Но, к сожалению, большинство церквей Украины так на этом возрасте и остались. Даже есть церкви, где даже не говорят слова пожертвования или десятины. Не бросают вызов, чтобы церковь пошла и взяла ответственность за город. Чтобы церковь пошла и взяла ответственность за политику. Чтобы церковь пошла и взяла ответственность за финансы. Чтобы церковь взяла ответственность за землю. Чтобы церковь начала свое строительство. Чтобы вытолкнуть людей и сказать, давайте начните, возьмите эту ответственность. Возьмите это города. Возьмите это все. Давайте станьте. Мы пойдем. Мы возьмем. Если мы этого не будем делать, мы не любим этого младенца. Вот. Младенцы рождаются. Это просто на этапе рождения, когда за ними надо ухаживать, наоборот. Но чтобы этот младенец, который был, вот в Италии тоже было время, когда он был таким младенцем. Но чтобы он стал таким взрослым, ответственным, как в Италии, это уже сын. Какая разница? Кто такой? Младенец родился. Почему сын не рождается? А сыновей дают. Сыновья даются. Что значит дают? Это значит, ты иди, будь благословен в кого-то. Дают сына, чтобы он стал благословением. А почему именно дать? Почему дают сына? Речь здесь идет об Иисусе, который родился как ребенок, младенец, за ним ухаживали, но когда он стал сыном, и он был дан миру
как избавителя. Помните Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стих. Ибо так возлюбил Бог мир, что Он сделал? Отдал. Что здесь написано? Младенец родился нам, но сын дан. Еще раз, сын. А Евангелие от Иоанна 3,16? Ибо Бог так возлюбил Бог мир, что Он сын дан. И Он, Бог, дал. Что значит дал? Он дал его миру нам в качестве спасителя, в качестве избавителя. Младенца нельзя дать в избавление, в избавителя, потому что отдать ребенка, это значит убить ребенка. Даже если это Иисус, он его нельзя дать, наоборот, за ним надо ухаживать. Когда церковь остается в таком состоянии, младенческом, что мы не бросаем вызов, чтобы взяли ответственность. Эта церковь не сможет играть свою роль избавителя в обществе. Эта церковь никогда не вырастет и не сможет быть избавителем, о котором Бог его придумал. Поэтому в одном стихе написано, что сын родился нам, да, он родился нам ребенком, но он не остался младенцем. Иисус, слава Богу, не остался младенцем, потому что ему надо было вырастить. Ему надо было вырастить и стать сыном для того, чтобы брать ответственность за искупление и избавление мира, чтобы стать избавителем для мира. Поэтому, когда он стал сыном, он должен быть стать сыном, чтобы он был дан нам. Младенец родился нам, но сын дан нам. Ибо так возлюбил Бог мир, что он отдал сына. Не младенца отдал, не ребенка отдал. А кого отдал? Кого отдал? Кого отдал? Сына даются, сыновья даются в избавление, сыновья даются в управление, сыновья даются в том, чтобы брать ответственность, сыновья даются как ответ, как решение на проблемы земли, сыновья даются как подарок обществу, как подарок избавления в спасение данной из любой проблемы. Это то же самое, если пастор сейчас пошлет Виталия ко мне, помощь мне разбираться, или нести что-то, или принести стул. Сын может брать ответственность на себя. Это то, что говорится. Но если младенец останется младенцем, его судьба никогда не исполнится. Если младенец останется младенцем, значит, даже Бог будет разочарован. Но что нужно делать, когда младенец становится сыном? Надо его вытаскивать туда, там, где бои идут. Надо его вытаскивать туда, там, где драки идут. Надо его вытаскивать туда, там, где проблемы. Надо его вытаскивать туда, там, где бесы. Чтобы он начинает быть благословением. Чтобы он начинает быть избавителем. Чтобы он начинает, наоборот, разрушать всякие дела дьявола. Чтобы он начинает выгонять бесов. Чтобы он начинает освобождать от всяких немучистых духов. Чтобы он начинает принести избавление в политику, в экономику, во все сферы жизни. Сын даются. И сейчас уже такой этап, когда Украина, церковь украинская, Бог доверяет нам быть сыном, который будет дан обществу. Я не знаю, если Григорьевич сказал вчера, то есть Украина, слушайте меня, уже такое время, когда мы должны начинать брать ответственность за Украину. Бог хочет начинать выпускать нас и высвободить нас из нашего состояния младенчества, чтобы мы, наоборот, принесли ответ в общество. Уже через год все верующие, все церкви, которые поддерживают это движение, через год у нас будет сколько примерно депутатов? Больше 1000. Вот это он занимается этим вопросом. Это уже не то время, когда я не пойду, надо, чтобы меня начали что-то пришел. Нет, ты, Григорьев, ты решил, ты там в Москве, в Минск. Нет, это уже не то время. Все, надо уже идти всем. Церковь дает, Бог дает церковь как сына уже.
Церковь должна уже войти своего ущелья. Церковь уже должна войти в политику. Все. 1000 верующих надо найти. Попробуй так найти. И ты попробуй найти. Не найди, потому что все спрятаны в церкви. Мы ждем, чтобы кто-то нам принес благословение. Нет, уже что? Уже этап прошел. Уже все, хочешь, не хочешь. 1000 вас надо будет сейчас найти. Надо вам теперь идти и принести избавление. Все. Так и будет политики, так и будет медийные, это самое, средства массовой информации, так и будет во всей сферах. Все. Хватит сидеть в церкви, чтобы тебя сопли кто-то убирал. Не, серьезно. Уже время прошло. Уже время, когда пастор сейчас будет вас таскать, он начнет вас выгонять туда. Вот там в этом городе нету депутатов, вот в этом нету церкви. Надо найти туда. Ты иди туда, регистрируйся, короче. Все, вас начнет футбол, выгонять туда сейчас. Брат, ответственность уже время. Вы понимаете меня или нет? Это уже время начинать брать ответственность. Сын родился нам. Да, когда церковь рождается. Но если сын будет быть в состоянии младенца, 5 лет еще младенец, 10 лет еще младенец, 20 лет еще младенец. Но это уже дебилы называется. Да, это уже нельзя. Поэтому, когда над нами смеются, я говорю, зачем политику полезть? Ой, это же нам неприятности. Потому что вот дети, младенцы. Да, это Бог родил, но Бог не хочет, чтобы остался так. Ой, зачем интервью дают? Ой, это уже не то время. Это уже время, когда мы говорим, нет! Бог уже, младенец родился нам, да, Бог родился церковь, но это уже время другое. Когда Бог уже сын дан нам, когда сын, мы уже становимся в качестве сына, который дается. Ибо так возлюбил Бог мир, что Он отдал сына. Но для того, чтобы его так отдать, спасибо вам большое. Для того, чтобы его так отдать, давайте посмотрим Евангелие от Луки. Да, спасибо. 2 глава. Евангелие от Луки. 2 глава, 40 стих. Очень важно, чтобы вы посмотрели на этот стих. Иисус родился кем? Младенцем. Но посмотрите, 40 стих. Младенец же, что он сделал? Не слышу. Не слышу. Я! И есть даже в этом городе, в этой области, церкви, где люди уже по 10 лет, по 20 лет, по 15 лет, и младенец не возрастает. Так ради, только и радуются, что мы сидим, всем хорошо. Это беда. Но если 20 лет ребенка, он не встает с постели. Но Иисус, несмотря на то, что он не отрицает, что он родился младенец. Но оставаться младенцем нельзя категорически. Поэтому написано, младенец же возрастал и укреплялся духом. Это время укрепления для украинской церкви. Это время нашего возрастания. Слава Богу, что Бог вернул Шушкевича. Слава Богу, что Бог вернул партию региона. Слава Богу за Клуева. Слава Богу за Януковича. Это время для возрастания церкви. И пророчества мужей Божьих. Вашего епископа. Это бабушка в этом Николаеве. Это вашего покойного слуга. Это пророчество. Что Бог, именно Бог ставит Виктора Федоровича. Что это не от плоти. Это не от плоти родился этот ребенок. Это не от плоти родился это пророчество. Это пророчество, и эта власть пришла от самого Бога. Нет власти не от Бога. Бог послал нам Януковича для избавления церкви. Не только для избавления экономики, не только для избавления церкви, политики, но это избавление церкви, чтобы церковь сейчас вышла из состояния младенца, чтобы эта церковь в это время укрепился. Написано, возрастал и укрепился. Возрастал и укрепился. Это время сейчас новое. Это Григорьевич, это же никуда не денется. Ты реформатор. И для реформации этой страны, этого государства, Бог тебя поместил с этими регионами. Они тоже камни, которые
отвергли строители, именно через них Бог сделает эту реформацию в этой стране. Украина будет возрождена, Украина станет реформаторской именем Иисуса. Реформация Божья придет в эту страну. Все смеются с регионалами, пусть смеются. Пока смеются, Бог делает свое дело. Бог выводит те церкви, которые смирились, те церкви, которые сказали, мы идем ногу в ногу с Богом, те церкви, которые сказали, мы не будем спорить с тобой, Господь, что ты делаешь, то и мы делаем. Бог будет возрастать эти церкви. Но возрастание я не имею в виду только количественно. Возрастать будет церковь и качественным, и влиянием, и политически. Младенец же возрастал. Я говорю, младенец же возрастал. Младенец же возрастал. Это наступает время возрастания церкви. И это знамение наше от Бога, что именно эта партия прошла. Именно нашего человека там Бог поместил. Это новое время уже пришло. Нам время стать начинает возрастать во всех направлениях. Мы будем возрастать, и мы будем укрепляться еще, друзья мои. Младенец же возрастал, укрепился духом, исполняясь мудрости, и благодать Божья была на нем. Какой год у нас? Какой год у нас? Это год возрастания, это год благодати. Когда это год благодати, это значит все. Это год, когда человек должен идти от младенства к сыновью. Это время, когда все. Когда это год благодати, это год возрастания, значит. Когда это год благодати, это значит все. Это год возрастания и укрепления. И это время, когда прорывается, потому что благодать всегда делает больше, чем ты обычно ожидаешь. Обычно по-нормальному 1 плюс 1 это 2. Но по благодати 1 плюс 1 это 100. Это время возрастания для нас. Мы должны вырасти в церковь Украины. Из состояния младенчества. Мы должны войти в эту благодать и позволить, чтобы сила Его укрепила нас. Чтобы Его сила, Его крепость дала нам возрастание. Именно благодать сейчас придет там, где мы не заслуживаем. Что такое благодать? Это то, что мы не заслуживаем. Это то, если бы нам заслуживать 1000 депутатов, надо было 10 лет ждать. Но благодать уже наступила. Аллилуйя! И нам не надо ждать 10 лет. И макарабакабокорабакаба. Это год благодати. Когда мы будем сверхъестественно возрастаться. Это год благодати. Мы будем укрепляться. Мы будем выходить из церкви. И мы простеремся направо и налево. Везде будем распространяться благодатью Божией. Аллилуйя! Но видите, что в этом стихе это слово благодать, оно было последняя часть. И благодать Божья была на нем. Это последняя часть. Прежде чем благодать высвободится, младенцу надо было что? Конечно! Благодать – это результат возрастания. Это итог. Когда младенец возрастает, тогда благодать начинает идти в действие. А то благодать не работает для младенца, который не возрастает. Но когда возрастает, младенец начинает возрастать, укрепляться, тогда все, благодать начинает высвобождаться. Благодать на нем приходит, потому что он идет вперед. Он старается, тогда благодать начинает ему помогать возрастать еще большей силой. Благодать начинает помогать ему укрепляться еще большей силой. Если бы Шушкевич не пошел туда, допустим, мы бы не получили одного человека, а потом с одного не пошло бы до 1000. Благодать работает только когда человек возрастает, когда человек поднимается, тогда благодать идет ему навстречу. Сделает 1 шаг, тогда Бог делает 100 шагов. Вы понимаете, это время нашего возрастания, церковь украинская. Это время, когда мы должны начинать видеть больше, потому что младенец родился нам, но сын дан. Это время возрастания до сыновства. Потому что когда мы становимся сыновством, мы начинаем стать ответом на общество. Что такое сыновство? Что такое сын дан? Давайте я вам дам подсказку. Что это обозначает? Сын дан, это значит, сыновья даются. Вы уже видели, как Евангелие от Иоанна 3,16, как избавление для народа. Сын дан нам, ибо он возлюбил, ибо так возлюбил Бог мир, что он отдал сына. Сын дается для избавления, это во-первых. Сын дается для спасения.
Если Украина и церковь украинская будет начинать выступать как избавителем Украины, надо стать сыном. Даже аргумента здесь нет. Если мы хотим начинать выступать как спасение во всей сфере жизни для этой страны, надо нам вырасти до сына. Потому что только сыновья даются для спасения, для помощи кому-то. И если церковь, третий, если церковь Украины хочет стать помощью для этому обществу, для Европы, для Беларуси, для России, нам нужно вырасти до сыновства. Нам надо стать сыном. Но это еще не все. Бытие, 1 главе, 26 стих. Бытие, 1 главе, 26 стих. И сказал Бог, сотворим человека по образу нашему и по подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всей землей, и над всеми годами, примескающимися по земле. И сказал Господь, сотворим человека по образу нашему и по подобию, и да владычествуют они. В этом царстве только сыновья владычествуют. Несмотря на то, что это обетование дано человеку. Но человек, пока он младенец, хотя ему и принадлежит по праву владычествовать Господь. Но он не сможет, потому что за ним надо самому еще ухаживать. Вы понимаете, да? Чтобы нам господствовать, о котором мы проповедуем. Чтобы нам управлять землей, гадами и примыкающими, и всеми остальными, нужно стать кем? Сыном. Только сыну дается управление в руках. Сын только может управлять. Только сын может руководить. Только сын может править. Я вижу, мы сейчас были на обеде, и там был пастор Филимон, и он рассказывал, он говорит, что он был здесь вчера, когда было собрание, которое вел Шушкевич, и говорит, когда он слышал, как люди наши общались и разговаривали, он понял, что наши еще не выросли. Мы еще не поняли, что Бог сейчас нам дает. Он говорит, мы даже не поняли, что Шушкевич это делает. Это мы просто пока по послушанию. Шакалабакосоро баба. Как хотелось бы, чтобы наши глаза открылись. Как хотелось бы, чтобы мы поняли ответственность этого времени. Как хотелось бы, чтобы мы выросли с младенства. И чтобы мы стали сыновьями. Потому что только сыновьям Бог дает землю в управлении. Еще раз скажу. Только сыновьям Бог дает землю в что? Во что? В управлении. Еще раз скажу. Только кому Бог дает? Только сыновьям Бог дает землю в управлении. Только сыновьям. Значит, у нас с вами нет выхода, чем вырасти и стать сыном. Когда Бог начинает свидетельствовать нам, что мы уже становимся сыновьями, вот это 1000 депутатов, это всего лишь будет площадка всего лишь, стартовая площадка. Потому что от депутатства, от политической силы, с этим повязано все остальное. И социальные работы, и финансовые, и все. Начинает, поэтому нам надо так быстро стать. Потому что каждый депутат нуждается в помощнике. 1, 2, 3, 4. И потом разные работы надо проводить. Если мы будем сидеть в состоянии, что благослови меня, молись, это самое, положи руки. Это время, когда нам надо уже стать ответственными. И брать на себе отчетливо и ответственно вот эту ответственность, что мы хотим управлять своей землей. Мы хотим принести праведность в эту землю. Мы хотим принести мир в эту землю. Мы хотим принести благодать Божью. Мы хотим принести пробуждение в эту землю. Мы хотим принести пробуждение во все сферы жизни. Я готов, я хочу, Господь. И тогда Бог начинает двигаться и начинает использовать там. Только он говорит, он дает вам силу, и он дает власть управлять. Он говорит, господствуйте, господствуйте и владычествуйте. Но только сыновьям. Только сыновья могут господствовать и владычествовать. Галатам 4 глава. По-быстрому пойдем. Галатам 4 глава с 1 стиха. Еще скажу, наследник, доколе в детстве, ничем не отличается от раба. Видите, наследник, хоть он наследник, но доколе в детстве, пока он младенец, ничем не отличается от кого? Слишком много
рабские церкви, слишком много церквей, рабскими менталитетами в нашей стране на сегодняшний день. Мы должны это остановить. Даже если останется только 2 церкви в Украине, которые будут идти и говорить, что нет, мы вырываемся с этих все убогости, и эти все детские садов и так далее. Мы хотим вырываться вперед, пускай будет так. Но мы должны стать и говорить, мы не можем оставаться младенцами больше, потому что нет отличия между младенцем и раб. Это страшное дело. Нет разницы между... Но он же сын, он же младенец, он же родился, он же ребенок дома. А нет, потому что он не может брать ответственность. Он тут же самый что и раб. Поэтому нам не позволено сидеть и просто спеть каждый день, каждое утро до вечера, каждое служение. И просто ради, чтобы тебе еще гладили голову, что ты вообще ходил в служение, что ты вообще пришел в церковное служение, в воскресенье. Чтобы еще пастор еще порадовался за тебя, что ты ходишь, молодой. Нет, это уже не то время. И это не то время, когда пастор на меня не посмотрел, или пастор не улыбнулся, я обедал. Это уже не то время. Или он меня не поздравил с днем рождения. От этого детского сада надо вырваться поскорее. Или кто-то куда-то автобус нанимает, куда-то едет, потому что освобождение хочет, чтобы проклятие. Ты еще с проклятиями сидишь. Ну, ты представляешь? Еще проклятие, еще автобус нанимаешь, чтобы до тебя... Ты представляешь? Ты знал, что с тобой сделал. Если я таких не поймал себя в церкви, я не знал, что я с ними сделал. Это совсем другое время. Это время, когда уже рабов в этом доме не должны быть. А рабы это кто? Это младенцы, те же самые младенцы. Это уже время, когда уже все. Рабы это тот, который зависит от того. От пастора или от того помазанника. Не ты сам помазанник. Гонись, короче. Вырвись и начни что-то делать для Бога. Наследник, доколе в детстве, ничем не отличается от раба. Хотя и господин всего, но он раб. Потому что он младенцем остался. 2 стих. Он подчинен попечителям и домоправителям до срока отцом назначенного. То есть, раз он это самое младенец, другие решают его судьбу. О чем я говорю? Когда мы говорим о том, что мы уже не младенцы в этой стране, о том, что Бог выводит церкви из состояния младенца, это то же самое, что уже не другие за нас будут решать нашу судьбу. И за землю, которую пастор ты говорил, это уже все. Это уже не халдеи будут решать нашу судьбу. Уже не филистимляне будут решать нашу судьбу. Это уже, когда церковь выходит из младенца и становится сыном, все, надо просто говорить, у нас есть сын дома. Сын дан нам. Просто говорит, ты слышишь за землю? Ты слышишь? Все, так и поступает. Когда церковь становится сыном. Раньше вы молили 10 лет. Да. Когда младенцы, мы только молимся. 10 лет ничего не говорим. Когда Бог вообще не слышит. Но когда сыновья уже дома, когда уже уровень сына, ты даже не молишься вообще ни минуту. Ты просто поднимаешь трубку, да, молодец. Ты только поднимаешь телефон и звонишь, эта земля нужна. Как это так? Ну все, сын твой там. Не знаю, кому сын поговорит. Сын берет ответственность и решает дело. Или наоборот, не пускают, или пожар, или что-то. И ты просто, Господи, раньше что мы делали? Объявляем поста 7-дневный. А потом после этого поста 40 на штраф дают. Потому что это то, что младенцы делают. Они не понимают пути, как решать дело. А когда сыновья, ты просто поднимаешь трубку, а там сюда пожарники приехали. И все, кто-то ставит пожарника вообще на месте. Потому что сыновья, он говорит, что это как, колчаны их наполнены, как там написано. Сыновья молодые, это как стрелы, да? Которые, колчаны, которые наполнены. Что это значит? Потому что не надо идти против врагов на ворота. Нет. Отец просто сидит и говорит, у меня все колчаны, это так наполнено. Скоро в Украине будет сыновья наполнены колчаны церкви. И мы не будем больше мучиться от какие-то ерунду, подписи какой-то. Сыновья будут там. Аллилуйя.
И это то время, которое благодать, это тоже благодать делает. Это время благодати, это время возрастания. Только тогда эти сыновья становятся избавителями и правителями земли. Но так имей, доколе были в детстве, или доколе были в детстве, были порабощены. Это вообще страшное состояние. Оставаться в детстве, это просто оставаться в порабощении. Вещественными начала мира. Но когда пришла полнота благодати или времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконие. То есть, когда Сын рождается, Он искупает людей, которые были в зависимости раньше. То есть, мы, которые зависели от звонка того, от подписи того, то есть, сыновья освобождают нас от этих всех рабства. От этих зависимостей от начальников каких-то районов. Даже было такое состояние, некоторые до сих пор, когда начальник ЖЭКа, всю церковь, панике держит. ЖЭК начальника. Он вообще, или дворник какой-то будет держать церковь в это самое состояние паники. Это же начальник ЖЭКа пришел. Что там делать? Или какой-то участковый какой-то пришел, все, мы уже все в панике. Потому что нету сыновей. Младенцев. Но когда сын приходит, он освобождает от подчиненности закону. Он освобождает от всякого рабства к этим всем попечителям и домоправителям, которые были. Эти домоправители уже не будут решать наши судьбы, потому что мы выросли. Потому что домоправители и эти попечители, они имеют власть только пока ребенок младенец. Он рабствует. Но как только что ребенок вырастает, домоправителя и попечителя, они теряют свою работу. Они теряют свою власть над нами. Вам уже не надо будет обращаться к районным депутатам, какой-то это самое. А у тебя там свой сидит. И не надо будет молиться 10 лет и попросить у него разрешение. Напишите ходатайство за нас, а вас игнорируют. Когда сыновья восстаются, мы освобождаемся от всякой зависимости. От попечителей и от это самое. И это то, что благодать Божья делает. Поэтому Церковь Божья сейчас выходит в Украине на такой уровне, когда нам надо просто быстренько выйти. Давайте я еще вам кое-что скажу о синопсисе. Евангелие от Матфея, 3 глава. Евангелие от Матфея, 3 главы. 16-17 стих. И крестившись, Иисус тотчас вышел из воды, и все отверзлись ему небеса. И увидел Иоанн Духа Божия, который сходил, как голубь, и не спускался на него. И все глаз небес, глаголющий. Все есть кто? Не слышу. Сын мой возлюбленный, которому мое синопсис, это автоматическое благоволение. Допустим, что такое синопсис? Один сын стал в кабинет министров, еще было, что творилось здесь вчера. Посмотрите, кто был здесь, когда принесли, вручили епископу письмо от президента. Синопсис это автоматическое благоволение. За это он мог бы молиться 20 лет, ничего не было бы, если бы не было бы сына. Но сын только появился. То, что вообще за всю историю христианства в Украине не было. Сын только стал. Он говорит, сие есть сын мой. И там, где ты видишь сына, там идет параллел. Благодать и благоволение. На нем благоволение мое. Когда церковь начинает высвобождать сыновей, такое благоволение пойдет. Страшное дело. Это же только один пока стал. А когда будет тысяча? Аллилуйя! Столько благоволений. Шакалабабахособаба. Как хотелось бы, чтобы вы поняли глубину этой проповеди. Это не так просто, как вы думаете. Это такие, это серьезно. Вот это то место, куда Бог сейчас... Поэтому, когда на нас гонят, ты что, за этого, за Януковича, это, мы забьют. Они не въезжают. Мы в конце помолимся за вас. Вы в конце подойдете. В конце помолимся за вас.
Это время благоволения церкви. Он говорит, все есть сын мой. Now, обратите внимание, что это было после крещения Ионова. Now, до этого крещения Иисус не был сыном, он был младенцем. Он возрастал. Вы помните, мы от Луки читали? Он возрастал. И когда он только получил крещение, он вышел из воды, это было освидетельствовано голосом с неба. Что это свидетельство, это печать неба, что сегодня ты стал сыном. И с этого времени мое благоволение идет на тебе. Церковь Украины, мы становимся сыном. И то, что 20, 40 епископов, или сколько там, получили грамоту от президента, знак, это уже тоже благоволение. Это такое уже благоволение, но это старт. Сыновство, он приносит благоволение. И когда будет 1000 сыновей, представьте себе, какое благоволение будет идти на церковь. Но это не только благоволение дает сыновство. Там же в Матфея, 17 глава, очень важно, чтобы вы поняли эти вещи. Матфея, 17 глава, 5 стих. Когда он еще говорил, когда он еще говорил сие, облако светлое осенило их, и сие голос из облака говорящий, сей есть сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, видите опять, сын и благоволение, но на этот раз есть что-то было добавлено. Его слушайте! Когда мы становимся сыновьями, друзья, этот этап, когда не только мы просим помощи, или не только благоволение к нам приходит, нас уже начинают слушать. Это время сейчас наступает, когда церковь будет слушать, друзья мои. Это уже время наступает, когда мы уже будем говорить, когда закон будет выходить из Сиона. То есть он говорит, сие есть сын мой возлюбленный, мое благоволение на нем. Раньше на этом остановилось, когда он только что вышел. Но по мере того, как он двигался дальше, оно дошло до того, что Бог и небо свидетельствует и приказывает землю слушаться. Маша калара макамошонду. И пока мы будем расти в сыновстве в этой церкви и вообще в церкви в Украине, небо начнем давать приказ. Небо начнем давать приказ. Приказ земли, приказ властям, приказ финансам. Что финансы слушайте церкви. И ялабакабаба, авторитеты и политические власти начнут слышать слова этих людей. Слушайте его, слушайте этой церкви. Вот что дает сыновство. Вот что, поэтому написано, младенец родился нам, но сына дан нам. Бог начинает давать нас в избавление, в искупление этого мира, и его благоволение идет с нами. А потом начинает давать такую авторитет, что нас начинают слышать. Я быстренько закончу, чтобы просто, потому что это важно. Я знаю, что вы записываете его. Я просто вам дам главные пункты, чтобы вы могли услышать потом, потому что это пророческое слово. То, что будет там к Римлянам, 8 глава. К Римлянам 8 глава. 19 стиха. Ибо тварь, то есть творение, все творение, Украина в том числе, Америка, Европа в том числе, все творение, ибо творение с надеждой ожидает откровения кого? Не, может быть не сынов, может быть детей написано. Не, кого написано? Не, кого написано? Не, может быть младенцев написано. Потому что только сыновья могут принести помощь и избавление твари. Твари стенает, твари мучаются, твари ожидает избавления от кого? Только от сыновей. Только сыновья могут принести помощь обществу. Только сыновья могут принести избавление обществу. Только сыновья могут принести избавление и помощь стране. И только откровение именно сынов ждет все творение. Все творение в каждой стране ждет именно сынов, не младенцев, не просто церковь. Нет. А тех и церкви, которые станут сыновьями. Итак, ждет, ибо творение с надеждой ожидает откровение не детей Божьих, не детей Божьих, не детей Божьих, а сынов Божьих.
Потому что тварь покорила суете, недобровольно, но по воле покорившего ее в надежде, что и сама тварь освобождена будет. Кем будет освобождена? Сыновьями. От рабства тлению и в свободу славы, здесь написано детей Божий, сынов Божий. Есть слава, которая, на оригинале написано детей, сыновей. Есть слава, которую мы несем в себе. Есть слава, которая сопровождает жизнь сыновей. Сыновья несут в себе славу. И именно в эту славу мы приносим страну. Мы приносим эту славу в своей стране. Мы приносим, эта слава начинает быть как пробуждение, реформация и так далее. Это есть слава сыновей. И написано, что творение все стенает, ждет, чтобы сыны пришли, откровенно сыновей, которые принесут их, все творения, в славу детей Божьих. Они ждут, чтобы мы их приветствовали и привели в славу детей или сыновей Божьих. И в этом же 14 стихе написано, ибо все водимые Духом Божьим суд кого? Сыны. И потому что только сыновья могут быть водимые Духом. Потому что младенцы не водимые Духом, а не водимые родителями. Младенцы, никто не пускай, младенцы, говорю, переходи улицу, пускай Дух тебя поведет. Это могилу сейчас скоро, это, там, где морозы, морг скоро поедешь, если так. Потому что младенцы не водимые Духом. То водимые Духом именно сыновей. Поэтому это время сейчас, когда мы сами, как церковь, должны начинать быть водимым Духом. Не просто, чтобы кто-то взял нас за руку и назвал. Нет, не младенцами водимым Духом. А сыновья водимым Духом. Все, уже 5 часов. Жаль. Время так стремительно. Но я думаю, что я сказал достаточно. Да, я сказал достаточно, чтобы вы поняли, младенцы рождаются, но только сыновья сдаются. Все, будьте благословенны. Я думаю, что за то, что Бог сегодня делает в Украине, надо молиться. Просто надо помолиться. Потому что Бог делает? Смотрите. Младенец дан. Вот то, что проповедовал сегодня пастор Сандей. И сегодня он должен стать сыном. И вот то, что мы имеем сегодня, вот это, я вижу это как младенец. И чтобы никакой дьявол не помешал, ничего не разрушил. Чтобы оно утвердилось и стало сыном. И стало сыном в Украине. Во имя Иисуса Христа. Посмотрите. Вот то, что многие сегодня говорят. Посмотрите на программе Шустер, там, на всех этих. Надолго ли это правительство? Надолго ли это правительство? Этот вопрос задают. Но и то, что мы говорим, вот эти вот вещи. И думают, зачем говорить? Надо это еще скрывать. Но то, что произошло, это произошло по воле Бога. Это по воле Бога. И эти люди увидели, это не мы пошли к ним, во-первых, они увидели ту силу на этой земле, в этой стране, которая может им помочь. Это правда. И сегодня то, что пастор Сандей говорил, что они сегодня, давая возможность, они укрепляют церковь. Это правда. Сегодня с этим правительством церковь будет укрепляться. Но другое, то, что я хочу сказать, это уже было сказано. То, что я хочу сказать, вот то, что они дают возможность народу Божьему, церкви укрепляться, поэтому я уже говорил раньше на 27-м канале, на разных телевидениях, на разных интервью, и сегодня хочу сказать вам, это именно та позиция, которая их будет укреплять. И они будут очень долго. Это власть, которая пришла, какая власть? Донецкая власть, которая пришла в управление всей страною. Она будет очень долго. Очень долго. Поэтому те, которые ждут, что это ненадолго, я бы им посоветовал быстрее присоединиться, если надо покаяться,
и вместе идти дальше во имя Иисуса Христа. Поэтому я хотел бы, я не знаю, как это сделать, но надо молиться. Надо молиться. Давайте встанем все. Пожалуйста, встанем. Владимир Легодин. Тина, тоже пройдешь? Пожалуйста. Наверное, я хотел бы, чтобы ты начал. Не, Два мы слова за них высунул, помолимся. да? Может, вам Давай, скажет давай. пару слов. А, Хорошо. Давайте мы за них помолимся, чтобы Хорошо. они же сыновства ведут церковь туда. Поэтому мы должны помолиться за них. молитесь. Да. Молимся. Господь, еще раз мы перед Тобой, мы благодарны Тебе, Господь, за время, которое Ты дал Украину, Господь. Какое-то время Бразилия тоже, Господь, пережили такие моменты. Но мы сегодня имеем возможности. Мы имеем детей в правительство. Мы имеем детей в парламент, Господь. Мы имеем детей сегодня там, которые ходатайствуют за нас. И мы сегодня, Господь, благодарны Тебе за эти возможности, которые Ты подарил Украину во имя Иисуса Христа. О, аллилуйя! Благослови, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы благословляем. Дай им мудрости, дай им Божьей благодати, дай им Божьей мудрости. Боже, во имя Иисуса Христа, дай Украину возможности. Я верю, что Украина — это дверь, которую Ты открыл. Да бывший в СССР, Ты посмотрел и увидел Украину. Да. Украина! Да. Это дверь, которую Бог открыл. Да, Аллилуйя! Боже! Аллилуйя! Мы благодарны Тебе, Господь. Мы благодарны Тебе, Господь, за время, которое Ты подарил Украину. Господь, Ты поднимал Бразилию. Мы сегодня имеем 45 депутатов в парламенте. Мы сегодня имеем министра образования, верующих в нашу церковь. Мы знаем, что это будет в Украине. Поэтому мы благословляем, Господь, во имя Иисуса Христа. Yes. Во имя Иисуса Христа. Yes. Во имя Иисуса Yes. Христа. Благодать. Yes, Благодать. Yes. Благодать. Да, Боже. Дай благодати, Господь. Да, Господь. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. во имя Иисуса я провозглашаю это пророческое слово Да. на твою жизнь. Да. Все сын мой возлюбленный, Yes. которого будут слушать во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Новое время, новая благодать во имя Иисуса для этого времени, для того, чтобы Царство Божье стало реальным в этом мире во имя Иисуса Христа. Я провозглашаю божественное покрытие, власть в крови Иисуса на Владимира, на Валю во имя Иисуса. Божественное благоволение еще больше к этому дому. Тебе воздаю славу. Аминь. Аллилуйя. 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 Спасибо.